Приветствую вас, уважаемые коллеги. Сегодня мы с вами говорим о вопросах уголовной ответственности лиц, имеющих правомерный доступ к информации, являющейся предметом посягательства, или электронно-высительным машинам, системам, компьютерным сетям и сетям электросвязи и ответственным за соблюдение правил информационной безопасности. То есть речь идет о двух статьях, 362 и 363 Уголовного кодекса. Это статьи раздела единственные, которые предусматривают ответственность специальных субъектов. Вообще надо отметить, что тема специальных субъектов в компьютерных преступлениях достаточно широко известна и исследована криминологами и агентствами разнообразными, обеспечивающими исследования проблем информационной безопасности. И суть этих исследований в основном такая. Да? Людей, имеющих право доступа, наделенных правами доступа или ответственных за соблюдение требований информационной безопасности, называют, как правило, инсайдеры. И по мнению разнообразных экспертов, именно инсайдеры вовлечены, ну, как минимум в процентов 80 всех совершаемых компьютерных преступлений То есть, вот, вопреки такой медийной, что ли, да, картинки компьютерной преступности, в подвале сидит хакер, да, один, часто в очках и с ним этими волосами и в одиночку он сходит с орбиты спутники НАСА. Да. Это все продукты медийной культуры, воображения сценаристов, которые на практике мало подтверждаются. И вид компьютерной преступности на самом деле такой, что еще раз распытываюсь подавляющее большинство компьютерных преступлений связано с деятельностью лиц, имеющих правомерный доступ к информации, являющейся предметом посягательства или обеспечивающих безопасность э, того или иного э, объекта информационной инфраструктуры, на которой осуществляется посягательство. Такая э, специфика э, с среднестатистического, что ли, характера, относящегося к тому, кто же субъекты компьютерных сети. О уголовной ответственности особо специфичного сказать ничего нельзя. Внимательно обратите внимание о том, что в части 1 и 2, 362 статьи, речь идет о разных видах объективной стороны. Почему такое решение законодатель принял? принято? Ну, с вами мы обсудим. Ну, факт есть факт. На это обратите внимание, лишь в третьей части встречаются уже квалифицирующие признаки в отношении части первой и второй. 362 по объективным признакам практически дублирует 361. -ю. Разница заключается лишь в субъекте и ну, субъект 362, лицо имеющее доступ к информации. Как этого субъекта определить более предметно. Ну, в случае рассмотрения конкретных материалов дела, то здесь надо обращать внимание на то, что существует приказ на предприятии, да, определяющий функциональные обязанности данного лица, определяющие его полномочия, существует инструктаж. Вот, все его соблюдения правил информационной безопасности. Вот все вот эти моменты в установленном процессе расследования подтверждают вот этот вот статус лица, имеющего право доступа к информации. Это могут быть операторы ВМ, администраторы сети, пользователи, абсолютно широкая круг лиц, всех их объединяет, конечно же наличие специального статуса, подтвержденного внутренними нормативными документами. Еще раз повторюсь, приказ, функциональные обязанности и так далее. Вот что касается 362 статьи. Что касается 363, то здесь интересная достаточно эта проблема. Почему? 363 это преступление с неосторожной формой вины. Оно, это эта норма, это преступление, да, законодателю, видится как такое, что есть лица ответственные за соблюдение правил информационной безопасности. И вот если они эти правила не соблюдают и происходят некие последствия, то их нужно привлекать к ответственности по данной статье. Обращу ваше внимание на то, что если умыслом, например, администратора, отключившего систему защиты, то есть грубо нарушившего правила защиты информации, то, о чем речь идет в диспозиции 363. Вот если речь, если администратор умышленно это сделал для того, чтобы упростить совершение преступления своими соучастниками, которые находятся за пределами системы, то перед нами никак не 363, а пособничество или даже соисполнительство в несанкционированном вмешательстве. Обратите внимание на то, что в 363-й, когда мы говорим о нарушении правил о нарушении правил безопасного эксплуатирования электронных машин, о нарушении порядка или правил защиты информации, лицо может умышленно относиться к деянию, ну, например, на время, включив, да, понимал, что делает, но рассчитывал на то, что не наступит последствия, но к последствиям, в виде существенного вреда, который сформулирован в диспозиции лицо, обязательно всегда должно относиться неосторожно. Только в этом случае мы говорим о наличии в его действиях признаков состава преступления, предусмотренного статьей 363. Если, еще раз повторюсь, умыслом лица охватывается наступление последствий такого специального субъекта, отвечающего за информационную безопасность, то перед нами соучастник совершение преступления, предусмотренных другой статьей Уголовного кодекса, скажу 361 и 362 уже от обстоятельств. Еще одно обстоятельство, на которое важно обратить внимание, в диспозиции 363 фигурирует термин правила защиты информации и порядок защиты информации. Это может быть нарушение правил защиты информации, нарушение порядка защиты информации. Что это такое? Нарушение порядка защиты информации ⁇ это нарушение установленных нормативно-требований по установке и созданию системы защиты. А нарушение правил защиты информации ⁇ это нарушение правил использования уже установленной системы защиты. Вот так нужно ограничивать. То есть, если перед нами человек, который... Работает в корпоративной сети. Эти корпоративные правила обязывают, например, устанавливать систему защиты, например, сообщения электронной почты, как, как у велика. Но он не установил эту систему, администратор. Да, вследствие этого стало доступным несколько десятков тысяч, в зависимости от объема корпорации, переписки работы то у нас нарушение порядка защиты. А вот если система защиты была установлена, но ответственные лица не поменяли пароль или передали пароль другим людям, или в нарушение установленных требований каким-то образом обеспечили утечку информации о реквизитах доступа в корпоративную сеть, то перед нами уже нарушение правил защиты вкратце ряд моментов на которые я бы хотел обратить ваше внимание так тема которую мы начинаем изучать касается двух составов 362 -я, 363 -я. 362 -я это та же 361 только совершаемая специальным субъектом лицом имеющим право доступа к информации а 363 это неосторожное и связанное с нарушением неких правил, обеспечивающих порядок эксплуатации электронных машин. Порядок и правила защиты информации, обрабатываемой в них. Опять же, буду с нетерпением ждать ваших ответов. Желаю успешной работы и творческого вдохновения. До встречи.